Всем привет! Меня зовут Маша, вы на моем канале Жабка, и я безумно рада, что вы нажали на это видео. Спасибо вам большое. Можете сразу же поставить лайк, если есть желание. Сегодня видео будет максимально сложное для меня. Не такое сложное, как видео про расстройство пищевого поведения, но все-таки немножечко страшновато. Об этом я ни с кем никогда не говорила, потому что мои родители запрещали мне об этом кому-то говорить. Потому что это болезнь, о которой нельзя никому рассказывать, скажем так. Но вам я расскажу, потому что уже в осознанном возрасте я не вижу в ней ничего плохого, и совсем не бывает. Так, ладно. Я себе написала небольшой план, и ваши вопросы, которые вы меня спрашивали в телеграм-канале, чтобы точно ничего не забыть, потому что это было 8 лет назад. Начнем с этого. Мне было 13 лет, почти 14. Давайте начнем вообще, как я об этом узнала. О том, какая это болезнь, чуточку позже узнаете. Как я вас заинтриговала. В общем, в школе нам делали Манту и Диаскин тест. Это была весна, и у меня всегда Манту большая. Мне всегда говорили, что у меня аллергия. Я пила всегда Зодек или Цитрин. Но в этот раз почему-то врач назначила мне прием у специалиста. Я забыла, как он называется, но это не так важно. В общем, врач, который на этом специализируется. Мы с мамой пошли к этому врачу, и нам сказали, что срочно нужно ложиться в больницу в Ярославль. Я из поселка, то есть это тоже Ярославская область, но до Ярославля ехать примерно 1,5 часа на автобусе, то есть, это вообще другой город, огромный город, когда-то для меня так казалось, и это было очень страшно. Мне об этом сказали примерно в июле, 19 июля у меня день рождения, мне исполнялось 14 лет. Мы с мамой еле-еле уговорили врача, чтобы хотя бы я могла день рождения отметить у себя дома, но ситуация была просто, прям вот срочно ложиться в больницу. Мы с мамой безумно тогда напугались, скорее мама сильнее меня напугалась, потому что я вообще ничего не понимала, мне исполняется 14 лет. Если сейчас 14 лет это, уже взрослый человек, который шарит за многое, кто-то, может, там, я не знаю, ведет тиктоки, всякое такое. Я в 14 лет просто сидела дома, смотрела дневники вампира и вообще ничего не понимала, что происходит. То есть, я не знаю, я была такая, знаете, домоседка, сидела постоянно дома, что-то там рисовала, писала какие-то истории, вот такой вот максимально домашний человек. И вот мне говорят, что ты едешь в Ярославль в больницу на 3 месяца. Я такая... Что? Это было очень страшно. В итоге я отметила свой день рождения. И буквально через 2 дня я уже еду в автобусе с вещами в больницу в надежде, что меня отпустят, там, я не знаю, через месяц, через 2 месяца, потому что мне дали срок максимум 3 месяца. До этого я лежала в больницах, но это было 10 дней, 7 дней, так как у меня было подозрение на сахарный диабет. То есть это просто детская больница, где ты сдаешь какие-то тесты, кровь, за тобой наблюдают, смотрят, все ли хорошо. Окей, с тобой все хорошо, едешь домой. То есть это было максимально давно, мне было лет 8, и для меня это были ужасные времена, я не хочу сейчас их вспоминать, потому что я постоянно плакала, я хотела домой к маме, и, я была ребенком. Вот. И вот меня кладут в больницу. Мама, само собой, плачет, потому что ее ребенка забирают непонятно куда, непонятно, что происходит. И вот я попадаю в больницу с диагнозом туберкулез. Сейчас я читаю Эрих Мария Ремарк книгу, и там почти каждый персонаж в каком-то произведении болеет туберкулезом. По идее, это болезнь, которую все боятся, и почему-то все считают, что ей болеют люди, кто сидел в тюрьме, кто живет где-то в подвалах, на улицах, где сырость. Но нет, я из обычной семьи, из обычного частного дома, просто заболела.
По факту эта болезнь передается воздушно-капельным путем и плюс от матери к ребенку, насколько я знаю. В твоем организме поселяется такая палочка Коха, которая чаще всего проживает у нас в легких. И вот этот МАНТУ-тест как раз-таки показывает, сидит она у тебя там одна и не размножается, ей там не очень комфортно, как у всех людей в основном, либо она там размножается, ей там супер комфортно, у нее там тусовочка, и все у нее супер классно. И если манту большое, бывает манту с какими-то вулдыриками, она чешется, там огромный вот такой ореол, помимо вот этой маленькой пуговки огромный ореол, это тоже как бы влияет, у каждого это по-разному, и потом, когда я заселилась, нам также делали эти манту-тесты, и у всех они были разные, это было очень страшно, у некоторых прям какая-то корочка была, это было очень жутко. Так вот, приезжаю я в больницу, со мной книга Шерлока Холмса, парочка модных журналов, несколько там комплектов каких-то вещей, косметика, мой любимый ежедневник. К сожалению, у меня его нет с собой. Если вам интересно видео про мои ежедневники, про мои личные дневники, то обязательно пишите, я об этом сниму видео. Так вот. И я как максимально стеснительный человек, я еще на тот момент была полненькой, и как бы я не очень умела общаться с людьми. Ко мне сразу же подходят девчонки из других палат. Это детская больница, то есть там совсем малыши, 4 годика, и до 18 лет. То есть там вот такой вот разброс. Мне 14 лет только что исполнилось, ко мне заходят в палату девочки, начинают знакомиться и понимают, что я как бы слабая мишень, что я такая вся тихая, закомплексованная, стеснительная. А они такие все курят, пьют, тусуются с пацанами, матерятся. И я такая, а я с книжкой Шерлока Холмса, добрый вечер. В общем-то, да, сразу же я не влилась в компанию, к сожалению. И некоторые все-таки подходили ко мне, садились на мою кровать, о чем-то общались, разговаривали, пытались как-то завести диалог, а я как человек максимально на тот момент закрытый, и я просто такая, да, нет, ну, короче, я не знаю, почему я себя так вела. Я общалась с своими одноклассницами норм, потому что я их знала столько лет, а тут ко мне просто чужие люди подходят, что-то спрашивают, и я такая, что происходит? Я сюда вообще не знаю, как попала, можно домой? И первое время я безумно много плакала. Нам нельзя было пользоваться телефонами. На самом деле странное правило не пользоваться телефонами. Нам их давали только типа с 3 до 4, что-то там. Ну, короче, вот буквально на пару часов нам их давали, чтобы мы могли позвонить родителям. И как бы все. Некоторые брали 2 телефона, один пользовались, другой сдавали. Я потом тоже так начала делать. Попросила маму привезти какой-нибудь старый телефон. И его сдавала, этот прятала, мы там постоянно прятали телефон от медперсонала, это было ужасно. Особенно ночью, когда ты лежишь под одеялом, и просто твой слух просто настолько тонко все слышит. Там какой-то шорох за дверью, ты сразу его прячешь. И несколько раз, конечно же, полили медсестры, забирали эти телефоны, как-то наказывали. Ну, в общем, это не суть важно. Я уже забыла, о чем я должна дальше говорить. В общем, это заболевание ранее называлось чухотка, кажется, холера. Короче, раньше оно не лечилось. Раньше это было смертельное заболевание. Сейчас это заболевание лечится на ранних этапах. У меня был ранний этап, у меня была закрытая форма туберкулеза, бывает открытая, то есть когда ты переносчик, ты заражаешь людей окружающих. Заболеть этой болезнью можно в транспорте, где угодно. Как нам объясняли, это палочка Коха, то есть человек, болеющий этим, кашлянул в доме, например, вы пришли в гости, переехали в съемную квартиру, эта палочка Коха где-то в углу в пыли завалялась, вы подметаете пол, палочка Коха попадает вам в нос, и у вас появляется новая фобия подметать полы. В общем, это очень страшно. Я когда об этом думала, я без понятия, где я могла им заразиться. И обычно, как у нас девчонки говорили, у них там родственники, кто-то болел, кто-то там еще что-то, все из разных семей, были из неблагополучных, были из благополучных. То есть тут никто не может понять и решить, кто виноват в том, что ты заболела. Но вообще у нормальных людей есть как бы защита, то есть в детстве делают прививку
а у меня ее в целом нет. Вот, наверняка у многих есть такая пипочка, и как нам объясняли, это вроде как пипочка как раз-таки от таких вот заболеваний, а у меня ее нет. У меня просто чистая рука, у меня нет никакого шрамика здесь, и непонятно почему. Хотя вроде как в детстве мне ее делали, но не суть важно, ладно. Зажгла огонь только сейчас. Простите, я не заметила, что он у меня не горел. Ладненько. О болезни вам немножко рассказала, просто подробнее, наверное, не имеет смысла. В общем, страшное заболевание, от него умирают люди, а на поздних этапах ты начинаешь кашлять кровью, у тебя кашель с мокротой, в легких образуются дырки, и ты умираешь. У меня были кохи эти в каких-то лимфоузлах, то есть у меня довольно в слабой форме это все протекало. Я видела людей, нас возили в больницу на какие-то тесты, анализы, нас возили во взрослую больницу, где люди болеют открытой формой, но с помощью препаратов им эту форму как бы закрывают, чтобы они не являлись переносчиками, но при этом человек уже неизлечимо болен. Это очень страшно. Там люди ходили похожие на зомби, к ним были привязаны какие-то бутылки, то ли с рвотой, то ли с какими-то, я не знаю, отходами, я не знаю, что там было. Это было очень страшно. И когда ты на это смотришь, ты понимаешь, что не хочешь оказаться на их месте. Я прямо сейчас это вспоминаю, и просто у меня картинка. Скорее всего, эти люди их уже нет с нами. Это очень странно осознавать. Там были женщины, там были мужчины, там были люди, которым там на вид 30-35 лет. То есть это заболевание очень опасно. И раньше оно не лечилось. Лечение. Нам делали очень много различных медицинских штук. Я не знаю их названий, я пыталась найти в интернете, как они называются, но, к сожалению, я этого не нашла. Скорее всего, это как бы закрытая информация, все дела. Мы дышали какой-то трубкой солевой, чтобы прогревать легкие. Также нас кололи током. Боже, это так ужасно звучит, как будто я в психушке лежала. Нам на грудь какие-то такие штучки приделывали, и мы на протяжении 40 примерно минут лежали под таким покрывальцем, и нас микро-ток бил. В общем-то, все эти кохи нам окольцовывали в такую штуку. То есть эти кохи до сих пор есть во мне, то есть они никуда не деваются. Просто, чтобы их заблокировать, чтобы они дальше не размножались, их в такую штучку запихнули, и они у меня там живут. Ну, как я понимаю. В интернете очень мало информации конкретно по лечению, и так как мне было всего 14 лет, я уже мало что помню. Извините, у меня 8 лет прошло, да? Ну, не суть. Также нам постоянно брали кровь, и мы принимали прям по горсточке таблеток несколько раз в день. Это было ужасно. Нам давали маленькую мензурку, чтобы мы их запили. Просто горсть таблеток. Мы же потом начали ходить со своими чашками, потому что такую горсть невозможно запить маленьким количеством воды. Это было ужасно противно. Я не люблю глотать таблетки до сих пор. Мне прям очень сложно это делать. Наступает момент, когда я понимаю, что я не влилась в коллектив, скажем так. Меня поселили к девочкам, которые были чуточку младше меня, им было по 12 лет, по 11, и я общалась с ними. Мне было так комфортнее, не знаю. С одной девочкой, я помню, мы познакомились, я не знаю, как ее зовут, будет забавно, если кто-то из девчонок увидит это видео. Оля, не помню. И мы с ней снимали мультики про игрушек. Прикиньте, то есть мы как-то брали персонажей, мы какие-то песни придумывали, боже, это было так забавно. Снимали какие-то мультики, писали сценарии. Вот, кстати, возможно, это мне все оттуда пошло, все вот эта вот любовь к съемкам и к монтажу, и ко всякому такому. Не помню, снимали ли мы это все на телефон, возможно, мы просто представляли, что снимаем на камеру. Вот, такие дела. Очень странно, на самом деле. Потом была еще девчонка, у нее были куклы Monster High, их было очень много, у нее было Талирай, господи, я не помню их название. Короче, у нее были супер классные редкие куклы. И я тогда загорелась тоже. И мне мама купила Клео Данил. И у меня была еще розовыми волосами кошка. Вот, и мы с ней играли в куклы. Боже. Там были девчонки, которым было как мне лет, но их интересовало другое.
об этом я попозже расскажу. В общем-то, я играла в куклы, писала какие-то записи, рисуночки в своем дневничке, жила, пыталась как-то все это утихомирить. Но потом так вышло, что меня вроде как переселили в другую палату. Я пожила в каждой палате, чтобы вы понимали. У нас палаты делились по возрастам, и я не помню, то ли этих девочек уже выписали, то есть они мало полежали, то ли еще что-то. Меня переселили к более взрослым девчонкам. И я их уже как бы знала плюс-минус по именам. И там уже началось веселье, скажем так. В общем-то, я просыпаюсь ночью. Я просто буду вот кадрами рассказывать. Я не помню прям все истории, которые были в больнице. Просыпаюсь ночью от того, что что-то происходит. И я вижу, как девочку привязали чем-то к кровати. И вот так вот поставили кровать к стенке. Девочка, привязанная к этой кровати. Ее чем-то намазали, кажется. И мне стало так страшно. И я вообще не поняла, что происходит. Но выяснилось, что эта девочка писала либо общалась с каким-то парнем из нашей больницы. А этот парень общался с другой девочкой. И как раз-таки эта девочка хотела ей отомстить и привязала ее к кровати. На минуточку, всем было 14-15 лет. У девочки вроде бы как было 17. Это было очень страшно. Я боялась, что когда-нибудь меня тоже привяжут к этой кровати. И я не смогу выбраться, я умру, и все. Боже, это так страшно, простите. Я просто это вспоминаю. И мой вот этот мозг, который жил в доме, в тепле, уюте, которого кормили, поели, который рисовал картиночки в ежедневнике, видит вот это. Понимаете? То есть, мне было страшно. Мне было очень-очень страшно. И в какой-то момент, я помню, я то ли читала, то ли чем-то занималась, ко мне просто подошли девчонки, не знаю, человек 5-6, и начали меня щекотать. А вам покажется это смешным, щекочет и щекочет. А я человек, который я боюсь, понимаете, панически боюсь этих девочек. То есть тут дело даже не в щекотке, просто даже если бы они просто ко мне подошли, мое сердце бы уже ушло в пятки. Я их очень боялась, потому что они вели себя агрессивно, как мне на тот момент казалось. Сейчас я понимаю, что они вели себя как обычные подростки. Но на тот момент мне было страшно. Так вот, они начали меня щекотать, я просто еле-еле от них вырвалась и убежала в ванную. Я так плакала, я поймала такую паническую атаку, мне так билось сердце, мне так было страшно, вы бы себе представляли. Я не знаю, сейчас это вспоминаю, просто это ужасно было. И еще одна ситуация была тоже с этими девочками. Мы же жили в другой палате, насколько я помню. То есть я переехала к другим девочкам. То есть они как-то приходили друг к дружке в гости из палаты в палату. Меня почему-то переселили уже в другую палату. И я шла с каких-то процедур, либо я просто где-то ходила, либо была в столовой, я уже не помню. Я захожу, и мой блокнот с рисунками порван, и все мои рисунки валяются на полу. На тот момент я рисовала одежду на девушках. То есть я рисовала девушек как типа дизайнер вещей. Я мечтала тогда быть дизайнером, неважно. И эти рисунки были все разорваны, расчирканы, разрисованы, разбросаны по всей комнате. Я это все вижу, у меня опять начинается истерика жуткая. Вы понимаете, насколько моя психика была неустойчивой на тот момент? То есть, это пипец. Я сейчас уже, я не знаю, видно или нет, я готова расплакаться, потому что на тот момент для меня это было очень больно. Мое творчество разорвали, непонятно зачем, просто потому что я была не такая, как они, возможно, я не знаю. Я спросила, зачем вы это сделали, они просто посмеялись, кажется, что-то такое. Боже, как это ужасно. И я выбежала из палаты, села на кушетку, начала плакать, подошла что-то к медсестрам, сказала, что я не буду с ними жить, что я не хочу, переселите меня в другую комнату. И в итоге меня вроде как переселили, меня пытались утихомирить, сказать, а что такое случилось? Все же хорошо. Просто так решили пошутить. Фига себе шуточки. Я извиняюсь, это не смешно. А если бы я порвала их вещи? Там одна девочка запрещала садиться к ней на кровать. Чтобы вы понимали. Она прям запрещала. Если она увидит складочку на кровати, которую сделала не она, все. Это как бы... Это кошмар. На тот момент меня это очень пугало. Я ее кровать обходила просто стороной.
В итоге меня переселяли в другую палату к маленьким деткам. Добрый вечер. Там жила женщина-цыганка, у которой стояли банки с едой под кроватью. Ну, потому что взрослых, как я понимаю, не кормили, кормили только ребенка. И она брала эту еду с собой из дома, ей приносили, возможно, родственники. Это была женщина лет 50 примерно, такая довольно полная, и у нее был ребенок, ее внук, скорее всего, и там постоянно пахло едой и старостью. Это было ужасно. Но я тогда медсестрам даже сказала, я лучше буду жить там, чем с этими девочками. Нет, спасибо, я не хочу. Ужасно. Потом по итогу, то ли я сама попросила потом, то ли меня опять как-то переселили, опять к этим девочкам. И я начала жить уже с Машей. Мы с ней очень хорошо подружились. В ее палате не было вроде бы других девочек, то ли они уехали на выходные, то ли еще что-то. И мы с ней прям хорошо заобщались. Мы прям, ну я не знаю, я довольно человек такой подстраивающийся под других. Возможно, тогда я уже начала взрослеть и уметь подстраиваться под других, а не быть той самой девочкой ябедой-корябедой, как говорится. Вот. И мы с ней заобщались очень хорошо. Было с ней очень классно, приятно. Я помню, как я пошла в туалет. Она ко мне постучалась и сказала, что я в туалете. Она просто без какой-то цензуры просто зашла ко мне в туалет, чтобы рассказать какую-то историю. В этот момент я была в туалете по-большому, типа я не писала, извиняюсь. А ее вообще это не смутило. Боже, я обожаю таких людей. Блин, это так прекрасно. Вот, и потом, как я поняла, скорее всего, она про меня сказала, что да, она норм. И потом все как-то ко мне постепенно начали привыкать, что ли. И спустя, ну, как раз-таки 3 месяца примерно прошло, мы с мамой пришли, там было какое-то заседание врачей, консилиум, консилер, я не помню, как это называется. И мне сказали, что я пока не могу выписаться, потому что я еще не здорова, и врачи, которые живут у нас в поселке, они мне не помогут, что я должна быть под наблюдением. И меня оставляют еще на 3 месяца в этой больнице. В итоге я постепенно сближаюсь с другими девочками. Все уезжают на выходные, с одной девочкой я такая, типа, привет, бла-бла-бла, мы сидим с ней, рисуем акварелью, например. Потом уезжают остальные девочки, я там с другой, привет, вот, пойдем погуляем, пойдем в столовку вместе. Ну, в общем, постепенно по одной, мне так проще намного общаться, чем в большой компании. Я сблизилась с каждой из девочек, и потом все стали компанией со мной общаться. Возможно, я уже повзрослела, возможно, что-то еще, возможно, они мне просто не доверяли, думали, что я буду медсестрам что-то рассказывать. По итогу я уже там ходила с ними на балкон курить. Я не курила, если что, я просто сидела с ними на балконе. Маша мне поставила ожог с зажигалкой на руке, который у меня до сих пор есть. Вы поймете, наверное, в конце я расскажу, почему я к ней так тепло отношусь. Так, трэш-история. Режим. Мы вставали утром, нас будили, в 9 часов была зарядка, потом мы шли на завтрак, после завтрака у нас там были либо уроки, там была школа у нас там, я была в 8 классе, у нас начиналась химия, у меня по химии была 5, я все идеально понимала. Возможно, там была такая, я не знаю, нам объясняли, возможно, как немного как дурачкам, но я все понимала идеально. У меня по химии было 5, по физике там тоже все было хорошо. Там приезжали учителя из других школ и учили нас. Все было супер. Потом у нас был обед, потом мы там тихий час, какое-то время отдыха, потом мы ходили гулять вокруг территории. Ну, в общем, у нас было довольно весело. У нас была еще детская игровая комната, там был телек, там были телевизоры, насколько я помню, либо компьютеры у нас мальчики там играли, настолки, куча игрушек. Ну, короче, было весело, прям реально весело. К нам даже на Новый год приезжали типа ребята, водили с нами хоровод, дарили нам подарки. Ну, короче, было прикольно. Вот эта вся движуха была классная. Еда. Было вкусно, насколько я помню. Боже, я так все сижу, что-то там ёрзаю, просто я нервничаю. Было вкусно. Я вот сейчас вспоминаю, вся еда была нормальная. Но
не все я любила есть, и у меня уже тогда начинались какие-то сдвиги по фазе, я хотела стать вегетарианкой, спасибо Джареду Лето, вот, сколько я уже, 30 минут снимаю. И я стала давать какие-то булочки мальчикам, котлету хочешь, на, держи, не хочу, там, и, в общем, я похудела там на 10 килограмм, но это не так важно, в общем, короче, да. Так. Была еще история, как мы воровали спирт из Сестринской. Я стояла на шухере, девочки прибрались в Сестринскую и своровали оттуда спирт, и потом разбавляли водой и его пили. Можно? Потом врач такой заходит на мой YouTube-канал, это все смотрит и такой: что? Воровали спирт. Да, так. Потом с этой девочкой, также кто-то уезжал на выходные, мы с ней остались, и мы попросили ключи от игровой комнаты. Нам их разрешили взять, и мы смотрели фильмы ужасов. Взяли плед, насколько я помню, сидели, смотрели. Нам было так страшно, что мы его не досмотрели. Я не помню, что это был за фильм, но было очень страшно. Тоже что-то вспомнила эту историю, мне она показалась довольно милой и приятной. Не все же вам какие-то жуткие вещи рассказывать. Побочки. У нас было очень много побочек, нас постоянно взвешивали. Был мальчик, Илья, привет. Он сначала очень резко поправился, потом резко похудел, потом опять поправился. То есть, вот из-за таблеток такая могла ситуация произойти. Я, к счастью, не поправлялась из-за таблеток и не сильно худела. Многих врачей, удивляло, что я 10 килограмм все-таки скинула. Но я сказала, что я просто меньше ем, и в целом у меня был большой вес, то есть это к таблеткам не относится, поэтому все норм. Вот. Очень сильно клонила в сон из-за таблеток. Я прям вырубала просто вообще. На тихом часу мы реально спали многие. Несколько раз, опять же, проводили эти консилиумы, и каждый раз откладывали сначала полгода, потом еще давайте на месяц, потом еще. И по итогу я пролежала 9 месяцев, то есть если я легла в июле, то выписали меня где-то в конце весны, это был май, кажется, что-то такое. Я помню, мы на балконе писали даты, девочки мне нарисовали рисунки, мама привезла какие-то пироженки, я им туда отдала в больницу. Мы реально сдружились под конец больницы, и у меня конечная эмоция очень теплая, потому что я уже буквально почти под конец, буквально спустя полгода начала действительно хорошо общаться с девчонками. Мы ходили гулять, там фоткались, устраивали пикники, потому что там был такой небольшой парк, такая травка, мы там садились, постилали пледы. Реально было здорово. Я это все вспоминаю, и мне так тепло. Да, были первые дни ужасные, даже первые месяцы, я бы сказала. Но потом мы там маленьких деток еще спать укладывали, мы им читали сказки, там как-то их гладили. И потом была еще Инна Михайловна, насколько я помню, это наша воспитатель, психолог, короче, что-то такое. Она к нам как-то пришла, принесла тортик, и мы пили чай, и это было так мило. В общем, есть хорошие воспоминания. Мне мурашки сейчас идут. Я не хочу быть как Анастасиса, показывать мурашки, но они действительно есть. Боже, я сейчас буду плакать. Она хотела пить красиво из бокала. Ой, господи, простите. Как кормили, я уже ответила. В целом обычно, там на завтрак каша. Нам, помню, говорили, что при нашей болезни нужно есть сливочное масло. Поэтому каждое утро был хлеб с маслом и сыром, какао. Перед сном нам давали кефир, либо йогурт с какими-то печеньками. На полдник давали булочки, либо сок, фрукты. Первое, второе. То есть кормили хорошо, реально хорошо. Без шуток давали макароны, давали гречку, рис, котлеты, блины вроде даже как-то давали. Короче, кормили. Спасибо большое, очень хорошо. Вкусненько было. Только я кашу не ела, я ее не люблю. Потом, с проблемой какой я сказала, у меня был туберкулез. Мне так непривычно это говорить. Мне мама запрещала об этом кому-то рассказывать.
потому что, ну, видимо, это было как-то стыдно, что у меня была такая болезнь, но я не вижу в этом чего-то плохого. То есть она была, и сейчас все хорошо, я не болею. Мне только нельзя на солнышке долго времени проводить. И в целом, ну, стараться не контактировать с такими людьми. Как я должна это контролировать, я не знаю. И делать флюорографию раз в год. Ну, это у всех так. Типа, все делают флюорографию. Если нет, то обязательно сделайте флюорографию. Здоровье — это очень важно. Так, познакомились ли с кем-то? Да. Если говорить, общаемся ли мы сейчас? Нет. Ну, мы общались, наверное, год после больницы. Я переписывалась и с мальчиками, которые там лежали. Боже, там лежала... Можно я это сейчас расскажу, да? В общем, первый парень, который у меня появился, был из этой больницы. В общем, мы общались там с пацаном, очень хорошо, ну как очень хорошо, ну типа обычно общались, и он решил приколоться над этим пацаном, который лежал со мной в больнице. То есть мы вроде как с ним виделись, возможно, он лежал уже после меня, я не помню. И он с моего ВКонтакте попросил мне логин и пароль и стал писать этому парню, предлагать ему встречаться от моего лица. И он согласился, прикиньте. И, ну, вот так вот у меня на день появился парень. Потом мы не знали, как ему сказать, и потом я ему написала и сказала, что это все была шутка. Боже, это так ужасно, я такой ужасный человек, простите, пожалуйста, мне очень стыдно, нельзя так себя вести. Я разбила сердце какому-то парню. А потом этот парень начал встречаться с моей одногруппницей, прикиньте. При том, что это спустя 2 года, и я как бы с ним не общалась. Ну, в общем, такая забавная ситуация была. Я недавно с кем-то из ребят списывалась. Я уже не помню, где, ВКонтакте, кажется. Просто уже разные люди, уже разные интересы. И как бы, ну, хотя мы живем в одном городе почти все. Изменилось ли восприятие мира после? Когда я вышла из больницы, сразу же началась школа, кажется, последние вот эти месяцы весны, там был май, апрель, я уже не помню, короче, вот последний месяц оставался учебы, 8 класс, я постоянно спала на уроках, мне не было вообще какого-то желания, смысла вообще существовать, я не знаю, возможно, из-за таблеток, какой-то такой депрессивный период начался у меня, было очень сложно, и у всех ребят уже, знаете, было... Ну, они жили в социальном мире, прикиньте, а я в больнице, просто в 4 стенах жила, там в каком-то мире. Ну, я домой приезжала на выходные 1 раз в 2 недели, и я из дома почти не выходила. Вот, и как бы, не знаю, сложно сказать. Потом привыкла, стала вегетарианкой в 15 лет. И как-то все так вот сложилось, что в целом мои подруги, с которыми я общалась, я с ними так и продолжила общаться. Но, как выяснилось, учительница, наш классный руководитель всем рассказала, что я болела туберкулезом. Как выяснилось, хотя моя мама запретила ей об этом рассказывать. Конфиденциальная тайна, девочки. Ну, вот так вот. О чем думала, какие состояния были. Если я найду картинку, я сюда вставлю. У меня был разворот в моем том ежедневнике, где просто одиночество, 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 одиночество. И просто все 2 страницы этим заполнены. И у меня были... Ну, просто, было очень тяжело. Бывали дни, когда я практически ни с кем не общалась. Постоянно сидела на кровати. Спасибо Шерлоку Холмсу за развлечение. Я рада, что взяла эту книгу. Было тяжело, было одиноко, было скучно, грустно, не с кем было поболтать. И понимала, что всем насрать на тебя. Друзей тут ты точно не найдешь. Ну, как я думала в самом начале. Делала ли я макияж и уход? Да, я брала с собой косметику, я там красилась иногда. Особенно первые дни я рисовала себе стрелки. Но потом просто забила. И просто принимала душ. У нас там в комнате, допустим, человек 7 жило. И у нас на всех 7 человек есть душевая и туалет. Душевая как... Не кабинка, там, короче, такая маленькая раковина и просто душ. Мыла голову я, наверное, каждый день.
чистила зубы, умывалась, и как бы все. То есть ухода прям как такового не было. Мне было 14, я как бы об этом не супер задумывалась на самом деле. Также был момент в больнице, я о нем забыла почему-то рассказать, как мы все болели ангиной. Нас переселили в отдельную комнату напротив мальчиков. Боже, это было ужасно. Они к нам постоянно заходили, заглядывали к нам в дверь, и мы там смотрели Чернобыль. А это было замечательно. Мы все сидели на одной кровати, смотрели Чернобыль, а потом, когда мы уже вылечились, мы ходили к мальчикам и смотрели с ними «Волчонок». И там был пацанёнок лет 9, примерно, либо 11, и он подошел, укусил меня и сказал, что я теперь оборотень. Так что я теперь оборотень, девочки. Потому что я всегда любила вампиров как-то, а не оборотней. Ну, короче, забавно. Они еще смотрели «Смурфиков». Я впервые там посмотрела «Смурфиков». Странный мультик, мне он никогда не нравился. В общем-то, вот так. А еще была ситуация, как девочки испачкали прокладку гуашью и повесили мальчикам в туалет. Ну, короче, развлекались мы как могли. А еще была ситуация, прям вот только сейчас вспомнила, там была девочка, и у нее был брат, и она прям был, ну, балкон, и вот такое разъединение, то есть 2 разные комнаты, и она через этот балкон пролезала к мальчикам в комнату. Ну, я считаю, весело. А на 2-м этаже у нас жили мамочки с детками. Ну, то есть вот когда дети болели, и вот они с ними оставались там. То есть у них был отдельный этаж, и как-то была ситуация, что одной из мам обнаружили открытую форму туберкулеза. Это было очень страшно, потому что в наше здание заходили наши родители, которые как бы не болели. И, ну, все обошлось, все хорошо, никто вроде бы не заболел. И я выписалась, уже начала, кажется, учиться в колледже, мне было 17 лет, и я вижу новость, что Маши не стало. А девочка, с которой я тогда общалась, которая заходила со мной в туалет, благодаря которой я считаю, что я социализировалась с другими девочками. И я помню, как медсестры ругали, ну, как бы не хотели, чтобы я с ней связывалась, с ней общалась. Говорили об этом моей маме, что вот Маша там связалась с девочкой, и вот она ее портит. А я все равно с ней общалась. Мне она так нравилась, как человек, мне с ним было так весело, интересно. Я с ней почувствовала самой собой, и именно она как бы пробудила во мне вот это чувство. И я тогда не поверила, написала другой девочке, и она сказала, что разве я буду так шутить? Это была правда, и мы все... У меня мурашки. И мы все встретились на похоронах. Мы как бы... Мы хотели встретиться когда-то, но почему-то никто не предлагал, и мы как-то и не собирались. И как больно. И по итогу мы встретились на похоронах. Все в черном, ехали в маршрутке на похороны. Ее мама так плакала, и мы пришли к ней домой. Я у нее никогда не была дома, и там был ее парень, с которым она познакомилась в больнице. И все это время они с ним встречались. Это было очень тяжело. Мы так плакали, я вообще в это не верила. Это были первые похороны, на которых я была. Ей было 17, как мне кажется. Она умерла не из-за болезни, из-за этой. Просто так случилось. Она просто упала в ванной, и все.
я не хочу сейчас плакать. И вот прошло уже 5 лет. Ладно, не будем о плохом. В общем-то, вот такая история, которая длилась со мной очень долгое время. И сейчас я хочу ее отпустить окончательно, рассказав ее вам. Надеюсь, это кого-то поддержит. Возможно, кто-то сейчас лежит в больнице, либо кому-то предстоит лежать в больнице. Уверена, все будет хорошо. И небольшие советы вам. Будьте собой и старайтесь подстроиться под коллектив, потому что это поможет вам в будущем. И это поможет не стать изгоем. Также эти советы можно использовать в целом, когда вы переходите в другой класс, когда вы приходите в рабочий коллектив. Просто старайтесь быть человеком, открытым, приятным в общении, не закрываться и стараться быть собой. И все будет хорошо. Если я справилась, то и вы справитесь, поэтому вот так. Что ж, большое спасибо вам всем за просмотр. Надеюсь, вам понравилось это видео, и я открылась для вас еще чуточку больше. Если не смотрели видео про расстройство пищевого поведения, то тоже советую посмотреть. На этом все. Всем спасибо. Подписывайтесь на канал обязательно. Здесь еще будет много всего интересного. И всем пока.